сестра, не отставай. Что? Где ты там? Иди. Ну где ты? Иду. А, это что? Сестренка? Я не знаю. Я читала одну книжку по такое. Что следует нужно счастье обрести. А счастье я уже обрела. Потому что у меня уже есть оно. Какое у тебя счастье там? Ну какое у тебя там счастье? Какое ж? Я открыла его и не помню, что дальше произошло. Ну ладно, ой. Давай, пошли. Давай, открывай его. Давай, открывай его. Нет, это ты открывай лучше. Ну ладно, я открою. Как будто ты не можешь меня открыть. Ты еще маленькая. Но однажды я как-то его открыла. Там было имя. Да я, белая пони, как ты его открыла. А, ну открыли. Значит, надо еще открыть. Давай, сейчас я принесу что-то. Ты пока что в том месте оставайся. Ну что мне здесь делать, если сестры нету? Лучше полежу, отдохну. Сестра, вставай, я уже пришла. А, что? Ну давай, ты взяла то, что ты хотела. Да. Вот. Это так вот. Твоя магия поможет. Что, забываешь, что у тебя есть урок, и ты можешь колдовать и открыть его. А, да, точно. Я ж понял. Ладно, магия все открыла. Давай. Кто меня... Кто посмел меня разбудить в такое время? Вы, парни, жалкие существа, я сдавлю это. Я не злюсь на вас. Вы сами получили то, что хотели. Что нам делать с вами, тетя? Ой. Ну ладно, пойдемте. Ну ладно. Я домой. Я домой. Никто не смеет меня будить в это время. Всем ясно? В это время никто меня не смеет будить. Сестра, давай. Ой. Я пошла спать. Голова где? Вот.
красные туристы, которые нас убивают. Чего не понимают? Школу пора встретить. Давай быстрее. Открываем сундучок. Входим в школу. Все. Школу опаздываем. Давай пошли. Пустите. Остров где-то. Так, дети. Кто первый пойдет к доске? Сейчас тому я дам мел, кто пойдет к доске. Вот мел. Кому мел? Кому мел? Тебе мел? Иди к доске. Нет, это не мел. Так, можно я пойду к доске? 2 плюс 2. 4. 2 плюс 2 будет 4. 2 умножить на 2 будет 4. 2 на 5 умножить будет 10. 2 плюс 5 будет 6. 7. Так, дальше. Все. Все. Тысячи стран. Кто следующий пойдет к доске? Можно я? Можно я? Можно я? Вот. Все. Даже с места могу их прочитать. В общем, все. Теперь ты. Что мне делать? Я ничего не знаю. Так, теперь придется. Сколько? 2 плюс 2. 4. 2 умножить на 2. 4. Ой. 2 плюс 5. 2 умножить на 5 будет 10. 2 плюс 5. 7. Все, молодец. Все. Урок окончен. Вы все свободны. Поняли? Все свободны. Можете уходить. Ура, пошли. И бардак. А я иду. Так, а теперь нам надо поспать. Слышите? Давай, открывайся. Иди куда-то. Все, я пошла спать. Я тоже. Вот сказать конец. Тот слушал, тот молодец.